Наверное. Всем привет! Сегодня мы поехали в поход. Я вам расскажу и покажу, куда мы едем. Мы приехали на озеро. Можете там издалека видно. И это наше озеро Ольницкое называется. Мы здесь будем 2 дня. Все будет интересно, так что оставайтесь с нами. Будем показывать вам. Вот и наше озеро. Ну, довольно-таки большое. Кто-то приехал на велосипедах, в основном все. 15 километров ехали. Там вон деревня недалеко. Потом озеро и лес. Очень красивая местность. Рано утром еще. Ну, не очень рано, уже 9 часов. Камыши. Вот здесь будем обитать. Мы 2 дня. Сумки тут всякие у нас. Много-премного. Тут костерчик. Даник с удочкой. Еще покажу вам, какая здесь есть мост. Где червячки? Андрей, червячки! Вот такой мостик есть. Такой мостик на озеро. Здорово. Класс. Тут можно спускаться и купаться. Вау! Ух ты! Да, я здесь никогда не была. Так, а здесь еще у нас стоит лодка. Смотрите, вот она. Деревянная лодка. Я думаю, самодельная даже. И рыбку. Будем делать уху. Ой, это окуньки все, что ли? Нет. Красные такими. Красноперики, может? Красноперики называются? Я не знаю. А вот это большая, это окунек вон там. Вот это. И вот окунь. Они Да, такие то полосатые красноперки, а вот спиночки. три вот эти вот. И вот это, окунь, вот видишь, это наверное. полосатая такая, Да, и видно вот даже. еще 2. Ну, класс. Будем варить уху. Здорово. Это Андрей наловил. Он ходил далеко-далеко, аж в Россию. Сейчас Так, будем. я тебе, наверное, выложу. Так, это мы сейчас... Каково ты там чистишь? надо было... А, это маленький Это еще ёршик. ёршик. Даник словил ёршика у нас. Одного ёршика словили. Котику надо Ай, котику. отдать потом. Котик был бы счастлив, столько рыбки. Вот все-таки Не. он на парши ловил. Так подожди, а голову отрезать или не надо? Не Зачем? надо, не надо, не надо. Дождик идет, да. Ух ты, мальчики, девочки, смотрите, пошел дождь. Может, так не видно? Не, вообще-то видно, что в воду. Видно, идет дождик. Мы уже покупались. Решили сегодня сделать баню. Не знаю, получится ли. Вот уже все сохнет, точнее мокнет, наверное. Не знаю, высохнет ли все. Может, убрать надо? Да под деревом Полотенце. там, кажется, нету. Наверное, тут еще нету дождя. Как у вас? Так что, такие дела. Я просто хотела уже вытаскивать, уже идти. А тут... Да. Да, и тогда вот так тоже Артем мучился. Попробуй еще достань. Держи. Ты что, он живой? Покажи Чего ёршик. такой он живой? Вот и ёршик. Опять закидываем. Да, Или отпускаем? красота. Отпускаем, если оно уже так. Мне что-то второй раз Кровь у него даже. даже. Ершин что-то очень... Даник поймал. Даник поймал ерша. Класс?
Это костер, который мы делаем сейчас чай, завариваем. Нарвали малины и завариваем чай с малиной. Красота. Палаточки расставили. Идет купаться с большим кругом гигантским. Потому что надо... Фотографировали? Уха. О, рыбка плавает. Так, Марина, иди мальчикам своим снимай это вот. Нальешь, потому что я не знаю, они что едят. Это вот этой вот ты брала, да? Угу. А ты в ту сторону идешь. Что, им только картошечка? А потом каждый себе берет. Потому что я не Может, знаю. нет? Я не знаю, кто-то что любит как. На двоих, это на четверых. Да, на троих. Вот это на троих, а это на четверых. И на троих, и на четверых. Все, да? Нет, давайте.